Рада приветствовать тех, кто зашел на мой канал. Меня зовут Диана, и сегодня у нас с вами будет тема расклада. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, сердце успокоит. Давайте посмотрим, что произойдет в ближайшее время в вашей жизни. Два варианта, две позиции. Зеленый камушек, сиреневый камушек. Выбирайте либо по камушку, либо по рубашке колоды. Как вам больше нравится, как вам интуиция подсказывает. Я, конечно же, советую посмотреть оба варианта, чтобы точно убедиться, что выбрали верный вариант. В любом случае прозвучит какая-то фраза, либо какое-то предложение, которое позволит вам почувствовать, что это именно ваш расклад. Вот так. С кого-то карта считает 100%, этот расклад для вас будет личным. Поэтому напишите, с кого эта ситуация будет считана. Такая вот небольшая просьба, Для всех остальных, конечно, частично. Расклад у нас общий. Не забывайте про это, потому что некоторые просто очень яростно воспринимают, расклад прямо как для себя лично. И начинают писать такие интересные, конечно, комментарии по поводу того, что что-то там не так, Ну, извините, это не личный расклад. Ну что ж, начнем. Зеленый камушек. Так. Думайте сейчас о себе, любимый, ни о ком, ни о чем другом больше. Только о себе сосредоточились. Можете посмотреться в зеркало. Так. Смотрим, что стучит в вашу жизнь, То есть вот-вот. Стучит. Что стучит? С чем связано? Понятно. Смотрите, здесь стучится в вашу жизнь король мечей. Мужчина из прошлого, однозначно мне показывают карты, расстались из-за другой женщины, из-за того, что мужчина там флиртовал с другой мадам. Все это время мужчина как-то, знаете, за вами наблюдал. Он как бы не отпускал вас. Вот я бы так, наверное, сказала мысленно. Мысленно точно не отпускал вас. Он как-то смотрел, как вы живете, наблюдал, может быть, у знакомых как-то там расспрашивал о вас. Но мне в любом случае показывают карты возвращения мужчины из прошлого. Со своими же, как говорится, страхами и сомнениями этот мужчина снова будет пытаться затянуть вас в свои сети. И вы здесь, знаете, как-то вот так вот с опасением, конечно, будете смотреть на это все. Вы будете видеть его усердие, его какие-то вот такие вот, его флирт, попросту говоря. И как-то вот будете сами опасаться, что снова можете попасть в его сети. Вот здесь идет такой момент. Возобновятся ли эти отношения? Ну, вы как-то себе достаточно солнечно здесь все будете в голове продумывать. То есть в ваших мыслях это будет достаточно солнечно. Если я вдруг с ним все-таки снова сойдусь, у вас прям такие радужные мысли, что у нас прям любовь, будут и стабильные отношения, потому что я до сих пор к нему привязана. Вот как-то так. И, ну, это только вот в мыслях у вас будет. Как на самом деле я бы все-таки хотела посмотреть.
А, Ну, девчат, здесь как бы вы будете с ним заниматься каким-то делом, может быть, какой-то даже рабочий процесс, либо какое-то дело вас будет связывать. В это дело будут вовлечены не только вы, но и еще какие-то люди. Да, он тут будет вас окутывать, он прямо, знаете, расхрабрится, прям так настойчиво достаточно будет снова входить в вашу жизнь. Человек судьбоносный, ничего не могу сказать. Судьбоносный не значит, да, на всю жизнь, опять повторюсь, это значит, что вы с этим человеком будете, ну, как бы проходить какие-то уроки, да, можно сказать, такие кармические здесь партнерища, вот так вот. В любом случае, здесь вы будете видеть, как мужчина еще общается еще с какой-то дамой, которая тоже будет вовлечена в этот процесс. Не знаю, это работа может быть, да, может быть, мужчина вернется на работу, которую вы работаете, да, может быть, он уходил и так далее. Уже смотрите по своей ситуации. Но здесь человек будет пытаться вернуться в ваши отношения. После утраты этих отношений, да, из-за другой женщины здесь четко показано. Если это не так, в вашей жизни такого не было, то это не ваш вариант, можете смотреть другой. Ну вот ждите. Будет окутывать только так. Только так. По дьяволу вышел мужчина, такой достаточно соблазнительный. И заметьте, не только для вас, да, но и для других дам тоже. Барышни будут на него тоже заглядываться. Так, на пороге, ой, гремит, да, стучит. А сейчас что гремит? То есть что вас будет тревожить в ближайшее время? Дорога. Дорога, связанная с финансами. Дорога к какой-то женщине, королеве мечей. Дорога денежная, дорога материальная здесь, деловая, давайте так тоже ее можно назвать. Дальняя дорога, сразу говорю, женщина далеко находится. Могу сказать, что вы одна поедете к этой даме, как будто вы может быть, с ребенком поедете, ну, либо к тем, кто младше вас по возрасту, вот так. Для осуществления какой-то своей мечты, надежды, желания, планов, да, которые вы напланировали себе. Королевой мечей, кстати, может являться женщина при власти, да, работающая в каких-то органах власти, вот так вот. Эта дорога вас будет тревожить. Почему? Потому что какой-то вот, как перед выбором стоите. Приглядываетесь, присматриваетесь, правильно ли я поступаю, да? Может быть, нужно поступать иначе. Вот тут вот из-за этого идет тревога. А правильно ли меня там еще примут, да? Нужно все продумать, четко распланировать, четко знать, куда я иду, да, зачем я иду, что я хочу. Вот тут вот так. Следующая позиция на пороге стоит. Давайте посмотрим, что на пороге стоит. Деньги. Здесь какая-то крупная сумма денег. Здесь прямо источник этих денег будет исходить либо от королевы жезлов, либо вас видит этой дамой, да. Для семьи как-то вот. Это может быть, конечно, связано, может быть, как наследство, да, то есть получение наследства здесь связано с утратой кого-то из близких. Вот так. Это я тоже могу прочитать. Но если это стоит на пороге, то это как бы событие, утрата, да, она уже произошла. Потому что здесь уже показывают мне деньги. Это во-первых. Во-вторых, если такого события не было, да, то, соответственно, не привязывайте себе ничего такого. Вот. Также хочу сказать, да, это как для семьи, для перемен, перемен в доме еще может быть. Деньги, смена места жительства. Ну нет, это если ремонт, вот так вот я бы, наверное, сказала. Может быть, ремонт в жилье, да, в том помещении, в котором вы проживаете.
Вот что-то такое. Но достаточно неожиданность имеет, эффект неожиданности. Вот этот вот источник, да, сам источник денег. Даже будете выбирать, как вам, не знаю, там, не знаю, какую мебель приобрести, что-то здесь такое. Либо для семьи, для близких, для родных. Вот, ну, крупная сумма денег идет. Причем удивление будет именно в сумме. Вот, да, то есть это больше, нежели вы рассчитывали. Вот как-то так. Хорошо, двери откроет. Что двери откроет? А дверь откроет почему-то страх остаться одной. Страх быть в одиночестве. Опять повторюсь, да, у нас там выходил король мечей, не знаю, кем он там приходится. Это может быть тот же самый мужчина. У меня здесь показан король пентаклей, и императором он вышел. Либо это ваш бывший супруг, да, либо это может быть еще какой-то мужчина, уже смотрите по своей ситуации. Я тут говорю вам о том, что здесь выходит у меня мужчина. Либо ваш бывший супруг, либо мужчина женатый. И из-за страха одиночества вы как-то вот постепенно, но будете этого человека принимать в свою жизнь. Опять же, идет момент того, что мужчина вас как бы завоевывает. Смотрите, если все-таки это бывший супруг, да, то не отходит у меня все равно карта того, что мужчина с кем-то там на стороне может еще общаться, флиртовать. Вот хоть ты тресни. Ну, если это, конечно, женатый мужчина, тогда понятно, да, что у него там супруга. То есть при нем еще есть какая-то дама. Вот крутится, вертится вокруг него еще дама. То есть вас трое. Здесь явно выходит любовный треугольник у меня, хоть ты тресни. Но из-за страха остаться одной, вы как-то, вот знаете, робко, но все равно принимаете этого мужчину в свою жизнь. Присматриваетесь, приглядываетесь, но вот какую-то стабильность в этих отношениях вы все равно видите, да. Вот как любовница ли, да, либо как его супруга вы здесь, ну... Вот хоть ты тресни, дверь откроет именно вот это вот событие. Мужчина. Может, это второй уже король, да? А может, тот же самый, да, вот что вот стучался к вам, по позиции стучит. Что в итоге-то будет? Ну, отношения носят какой-то такой длительный характер. У вас слишком много напускных мыслей в отношении с этим человеком. Вы сами себя как-то здесь успокаиваете, знаете, стабилизируете. Вот, что все будет хорошо. Знаете, такую мантру, наверное, как бы читаете. Да, что произойдут какие-то перемены в моей жизни. Все успокоится, все устаканится, и все будет хорошо и замечательно, да, что мы с ним помиримся, и у нас все будет отлично и замечательно. Заживем мы стабильной жизнью. Не могу сказать, что этого так не будет. Вот не могу сказать все равно. Вы себя успокаиваете, вы как-то к этому стремитесь, да, вот действительно мантру какую-то здесь, может быть, кто-то действительно читает, для того, чтобы это все и произошло в вашей жизни.
Ну, могу сказать, что да, действительно, здесь идет такое мирное взаимосуществование, прекрасные отношения, счастье, гармоничное такое счастье для вас, да. То есть как я посмотрела, как вы будете видеть эти отношения. Есть очень много иллюзий у вас здесь, но тем не менее, несмотря на эти ваши иллюзии, вы все равно, вот ваши ощущения, у вас прям, ну, отношения полные, да, вот здесь вот так вот. Ну и, как говорится, слава богу, да. А что сердце успокоит? Давайте посмотрим. Сердце успокоит. Какая ситуация? Все равно человек из прошлого. И мне такое ощущение, что я говорю все время, да, об одном и том же мужчине. Может быть, у кого-то тут два, и может быть, трое их, этих мужчин. Уже смотрите по своей ситуации сами. Для кого-то это все один и тот же человек. Мне здесь показывают карты, что вы как-то пуститесь во все тяжкие, можно и так сказать. Знаете, как примете какой-то такой необдуманный для себя поступок, вы будете перед выбором, да, и выбор будет заключаться в том, поехать мне в эту дорогу или не поехать. И вы решитесь на какое-то путешествие, путешествие любовного характера с мужчиной, к которому вы привязаны из прошлого, с человеком, который в какой-то степени имеет на вас влияние. Вот он магом у вас здесь проходит. Вполне возможно, здесь для кого-то это может быть начальник на работе, да, если это вот, например, третье даже лицо. Либо это все тот же самый персонаж, снова повторюсь, да, как будто бы как вместе поработать и приятно провести время, приятно отдохнуть. Здесь любовное путешествие, здесь очень много чувств, очень много эмоций, вы друг к другу прям привязаны на каком-то, знаете, ментальном уровне. Несмотря на то, что мужчина как-то вот может манипулировать вами, да, в делах, вот больше показывает, как в делах у него происходит манипуляция вами, но вы получаете здесь тот спектр эмоций, который вам не хватает, да, вот здесь вот как будто вот какой-то храбрости, смелости набраться и пуститься в это авантюрное приключение, да, вот в эту вот авантюрную дорогу, вот прям эмоции море. Ну, прекрасная поездка, ничего не могу сказать. И вот эта вот дорога вас как бы успокоит, да, успокоит ваше сердце. Ну, вот такой вот у нас вышел расклад по первому варианту. Я бы сказала, все-таки хороший расклад. Несмотря на некоторые там, да, моментики, расклад все-таки хороший. С кого-то же ведь считали карты. Для вас это будет как личный. Напишите, с кого. Спасибо, что посмотрели. Перехожу ко второй позиции. Сиреневый, кто выбрал камушек. Либо Таро Ленорман. Давайте посмотрим. Думайте сейчас о себе, любимый, ни о ком и ни о чем другом. Больше только о себе думайте. Сосредоточьтесь конкретно на себе. Какое-то известие получите, или письмо, или бумаги, документы, что-то вот прям вот сейчас. Может быть, смс какая-то вам сейчас придет. Прям вот-вот. Так. Ну, это может быть, да, и письмо на e-mail тоже самое. Ну так, смотрим, что стучит. Что стучит в вашу жизнь, что стучит. Почему?
Хм. Как интересно. Вы будете находиться в каком-то обществе, где-то вы будете блистать, где-то вас будут видеть и не просто видеть, а идти с вами на контакт мужчины. То есть здесь начинается такое общение. Вы как на выборе, знаете, много общения с мужчинами, да, вот, не знаю, может быть, это тоже какая-то интернет-площадка, а может быть, действительно вы пойдете в какое-то общество, да, вот будут видеть вашу красоту, и вы будете там порхать, да, у меня как бабочка, да, будет такая прям вот такая нежная, вся такая романтичная, прелестная дама, которой так и тянутся руки, да, других людей, которые так и хотят вас схватить, да. Ну, образно говоря, да, когда вы в образе этой бабочки. Очень много общения будет. Вы будете отказываться от каких-то взаимоотношений, в частности, от отношений с мужчинами, у которых кто-то есть, да, вот если есть какой-то вот, знаете, ну, какая-то дама там, да, или женатый и так далее. Здесь вот так вот. Вы от этих мужчин как-то вот, ну, сразу же пресекаете разговор, мне здесь показывают карты. Но что самое интересное, вот после этого мероприятия, да, вам напишет король Пентаклей, это новый человек в вашей жизни. И здесь человек вам не признается в том, что он не свободный, потому что у меня выходит императором. Этот мужчина как бы женатый однозначно, но он вам об этом не расскажет. У него здесь сексуальное желание в вашу сторону. Прям вот после этой встречи, да, вот где-то он вас в обществе увидит, где вы там будете, ну, очень эффектно выглядеть. Он как-то будет думать о вас постоянно, и у него такая бурная достаточно страсть в вашу сторону возникнет. Аж прям, вы знаете, показывают аж прям до болезненного какого-то состояния. Доведете этого мужчину. Ну, здесь вот так. И ждите, да, вот письма, сообщения, переписка с этим человеком, как известие, как человек пойдет на контакт. Новый мужчина в вашей жизни, новый, абсолютно новый. Человек, который будет демонстрировать вам свою какую-то властность, что он какой-то там такой прям, ну, я не знаю, герой, да, что человек имеет какую-то власть, либо, ну, в общем, он будет ставить себя выше статусом, нежели есть на самом деле. Вот этот момент запомните. Ну, будет затаскивать вас в любовный треугольник, как я уже сказала. Скорее всего, узнав об этом, вы разочаруетесь. Но это забежало немножечко вперед, да. В общем, то, что стучит в вашу жизнь. Гремит следующая позиция. Это то, что вас будет тревожить в ближайшее время. Какая-то сделка. Да, тревожить вас будет. Сумма самой сделки, что-то крупное, да, какая-то, может, продажа, может быть, купля. Будете волноваться, переживать за деловую встречу. Опять-таки мне показывают карты, потому что это касается какой-то крупной суммы денег. Это может быть и рабочий вопрос, да, для кого-то, я не знаю, там, может быть, вы продаете там недвижимостью, торгуете, да, то есть для вас это, ну, значимая такая сумма. Что угодно здесь может быть. Волнение, переживание перед сделкой. Но сделка пройдет замечательно. Да, волноваться не стоит. Обойдете конкурентку какую-то даму. Да, победа будет за вами. У вас здесь замечательная. Либо, знаете, оказать кому-то услугу, за которую заплатят вам большую сумму денег. Да, вот так. Больше, нежели вы там себе представляете. Либо приобрести что-то достаточно ценное вот для себя, да, вот. Либо по работе как-то обойти конкурентку и, например, потенциального там, не знаю, может, вы продажами занимаетесь, да, покупателя забрать себе, да. Ну, вот что-то здесь такое. Так, это вас будет тревожить, но тревога сойдет на нет, потому что все получится.
Что на пороге стоит, смотрим. На пороге стоит. Так, дама. Увеселительное какое-то мероприятие, на котором вы, на которое вы потратите приличную сумму денег. Пойдете к этой королеве Пентакли, да, например, на мероприятие, либо вы сами являетесь королевой Пентакли и будете устраивать какое-то мероприятие и потратите энную сумму денег, либо на подарок, да, вот для этой дамы. Здесь увеселительное какое-то вот застолье. Да, домашние все соберутся, как-то все это будет проходить в такой домашней обстановке, в семейном кругу, я бы сказала. Ждите от мужчины подарка, короля мечей. Мужчина с любовью, но мужчина... Ну-ка. Почему? Такой интересный мужчина здесь вышел. Король мечей вышел. Человек, который появится в вашем доме с подарком. Вполне возможно, не удивлюсь, что это у вас здесь какой-то праздник, да, намечается. Либо человек принесет, ну, могут показывать просто букет цветов, да, придет к вам в дом, либо в то семейное гнездышко, где вы будете отмечать это все, подарит вам цветы. Человек с чувствами, с любовью. Здесь прям вот наполненность у него чувств, прям через край. Любит вас. Опять же, да, в рамках общего расклада, может быть, для кого-то это и родственник. Не забывайте об этом. Но я все-таки считываю его как любовного короля. Вот мужчина как с презентом каким-то приходит. Вы понимаете, что человек испытывает к вам какие-то чувства, но он уходит. Девчата, и уходит он в веселье, да, я бы так, наверное, сказала, веселиться дальше, выпивать дальше. Вот как-то он принимает решение, что ему нужен какой-то выбор. Я не пойму, что у вас за отношения такие здесь. Пришел, подарил, ушел. Вот понимайте, как хотите. Но именно вот так все это будет происходить. Могу понять, почему ушел, мне показывают карты, потому что на веселе, да, и принял такое решение. Не знаю, алкоголь в нем там заиграл или что это. Если мужчина не выпивает, тогда вообще непонятно мне его вот это вот уход. Ну, вы здесь можете поссориться с ним из-за того самого подарка, да, либо из-за значимости ваших взаимоотношений. Как-то не хотите выказывать ему свою зависимость, что ли, от него. Можете как придраться, вот что-то здесь такое. Ну, хорошо. Здесь так. Аж даже забыла, какой пункт мы с вами рассматриваем. Так увлеклась. Ага, это на пороге стоит. Двери откроет. Давайте посмотрим, что двери откроет. Так. Здесь мужчина издалека. Смотрите, здесь как будто бы мужчина давно обещал приехать. Первая дорога не состоится, состоится как вторая поездка, да. Вот почему-то так, как человек изощрится на какую-то, пойдет на какую-то хитрость для того, чтобы приехать. У меня вот почему-то так выходит. Если еще не обещал, да, то будет обещать, как бы, ну и второй поездкой он к вам появится. Король жезлов у меня выходит. Одинокий мужчина здесь у меня.
между вами состоится, так скажем, тет-а-тет встреча. Но то, что человек как-то далеко, вот как на расстоянии, у вас здесь какие-то подозрения в сторону этого мужчины. Любовный человек. Вообще любовный король. Да, любовный. Но у вас есть подозрения, вы как-то приглядываетесь, присматриваетесь, вы не доверяете этому мужчине, вот хоть ты тресни. Я не удивлюсь, что вы можете еще подозревать, что мужчина не разведенный, да, но нет разведенный, одинокий человек, либо в процессе развода находится, вот так вот. Мужчина достаточно ревностно к вам здесь относится, ревнует, тоже с подозрениями к вам. Вот знаете, встретились двое и друг друга подозревают, да. Но для любви, для отношений вот этот мужчина. С дороги. Да, человек вам уже знакомый. Больше мне ну, как бы показывает карты, что человек вам знакомый. И достаточно настойчив в отношениях с вами. Вот так я бы даже, наверное, сказала. Вот такое вот событие дверь откроет. Так, сердце успокоит. Смотрим следующее. Что ваше сердце успокоит в ближайшее время? Письмо, сообщение. От дамы, которая на отдыхе находится. Будет говорить вам о каких-то своих отношениях, о своей личной жизни, о том, что-то как-то у нее там все поменялось, приоритеты поменялись. Что она поругалась со своим благоверным из-за какой-то другой женщины, либо из-за подозрений в отношениях с этой женщиной. Вот что-то здесь такое. То есть королева мечей вам будет об этом рассказывать в итоге. Угу. Ну, в итоге скажет, что приняла решение найти себе другого мужчину, да, чисто так для флирта, для отношений. Но здесь просто как бы разговор. В большей степени я здесь вижу чисто разговор, такой женский, да, изливание души. То есть она вас, ну вот, успокаивает. Вот почему-то сообщение этой дамы вам успокоит сердце, что, не знаю, может, то, что у нее там личная жизнь не ладится, вас это успокоит, либо успокоит тот момент, что она как-то смирилась с ситуацией, даже решила искать себе партнера другого, да, ну вот что-то здесь такое. Уж напишите мне, как это у вас тут сердце успокаивается тем, что дама как бы рассказывает о таких, ну, достаточно тяжелых вещах в своей жизни. Вот так. А для вас это как успокоение какое-то происходит. Может быть, это ваша соперница, может быть, вы ее так видели, да, раньше, своей соперницы. Или дама вам так сильно, как говорится, где-то дорогу перешла, да, что вы обрадуетесь этому. Ну, вот как-то так. Сегодня такой у нас вышел с вами расклад. Пишите, насколько чувствуете, что вас и с вас уже считали карты. Ну и, конечно же, когда события произойдут, напишите мне об этом. Для меня это будет вообще просто за большое счастье. Я, конечно же, всем желаю счастья, всех благ, всего самого хорошего, чтобы все мои хорошие предсказания сбывались, плохие обходили вас стороной. Ну и не прощаюсь с вами, всегда вас жду на своих каналах. До новых встреч, пока-пока.